Добрый день, друзья! Сегодня у меня в гостях журналист и блогер Аркадий Бабченко. Здравствуйте, Аркадий. Здрасте. Начнем сразу с Крыма. Давайте. С чем у вас ассоциируется слово «Крым»? Первые три ассоциации. Вот вообще ни с чем, наверное, потому что в Крыму я ни разу в жизни не был. И пока не собираюсь, потому что я ворованное не ем. Поэтому ассоциации у меня чисто вот такие политические. Это война, оккупация, репрессии. Больше у меня никаких ассоциаций нет вообще. Но вы же читали много о Крыме. Где бы хотели побывать? Вот сейчас нигде, вот честное слово. Пока вот такая ситуация, пока Крым не будет освобожден, я нигде там не хочу побывать, потому что у меня отторжение вот ко всему к этому. Ко всему, чего прикасается Мордор, у меня вызывает только отторжение, больше ничего. Вот мы недавно были на рынке, нам предложили купить колбасу, мы так смотрим на нее, хорошая колбаса, я говорю, как называется, говорят, московская, все, не надо. Вот не надо, не рассказывайте мне, какая она хорошая, какая она вкусная, вот не хочу и все. Вот только такие у меня ассоциации сейчас. Чем пахнет Крым сейчас? Не знаю, не эксперт я по Крыму, не знаю. Хорошо. А вот вопрос как журналисту, как военному журналисту. Когда, а главное, в каком качестве вернется Крым в Украину? Я думаю, сейчас этот вопрос становится уже все более проблематичным, потому что по сравнению с тем курсом, который у нас был, я, во-первых, никак не могу понять, какой курс у нас есть сейчас, да? Потому что, мне кажется, у нас никакого курса нет вообще. У нас есть вот такие вот броуновское движение по проруби, вот такое вот метание. Потому что новая команда, мне кажется, она сама не понимает, куда она хочет. То договариваться посередине, то вы не так поняли, то формула Штайнмайера, то не формула, то идем в НАТО, то не идем в НАТО, то мы выступаем на Генассамблее ООН, потом говорим, что войну нельзя закончить победой. А чем тогда можно закончить войну? Поэтому вот этот вопрос отодвигается, мне кажется, все дальше и дальше. Мне кажется, у меня вообще такое ощущение, что если раньше я говорил, что Крым вернется в состав Украины только после смены режима, да, после смерти Владимира Владимировича Путина, да, а это вопрос 10-20, я не знаю сколько лет, потому что мужик-то молодой, и прожить он может дофига, вон, товарищ Мугабе в пример, да, то сейчас у меня такое ощущение, что с Крымом, возможно, уже повторится история, даже не то, что с Приднестровьем, а история с Северным Кипром, который вот 50 лет как бы оккупирован, и как-то весь мир с этим смирился, и все закрыли на это глаза, и про новые санкции уже никто не говорит. Потому что вы смотрите, в чем проблема-то, да? Вот когда начались вот все эти выборы, да, когда я начал читать разговоры о том, что типа, ну, не понравится нам новая власть, заменим, да, вернем потом обратно старую. Ребята, так это не работает. Это не изотропное шоссе, это шоссе только в одном направлении, потому что если вот за эти 5 лет Украина уйдет от вопроса Крыма, от постоянного, каждодневного, ежедневного лоббирования, продавливания этого вопроса на международной арене, через 5 лет вам никто не даст вернуться к этому вопросу. Потому что если сейчас Молдова поднимет где-нибудь там в ООН вопрос о том, а давайте введем санкции против России за оккупацию Приднестровья, скажешь, ну что, дебилы, что ли? Вы о чем? Да, вы о чем? 25 лет молчали, а тут вдруг что-то вспомнили.